Вертаемся до нашего гостевого блока, адже у нас в студии Валерий Харчук депутат Рубежанского городского совета. Ну вот и вот так вот от справ Лысичанского мы переходим к до справ мистера Рубежина. Хотелось бы начать с такого небольшого вступления. 13 июля во время второго пленарного заседания 12 сессии Рубежанского городского совета депутат Валерий Харчук потребовал рассмотреть его запросы и внести их в повестку дня. Рассмотрение запросов и обращения Харчука не прошло без упреков, споров и резких заявлений. Во время приказаний, э, пререканий и споров из зала стали доноситься возмущенные возгласы присутствующих. Гоньба, вы не даете слову народу, кто власть, мы или вы. И у нас есть видео э, по этому поводу, давайте посмотрим его То так проходило так, проходила докладніше, пане докладнейше, мы бы хотели с вами это обговорить. Значит, депутатские запросы набол... касались наболевшей темы для рубежан. Во-первых, перед сессией рубежанского городского сета состоялась митинг и акция протеста возле здания исполкома. И люди, порядка 100 человек, зашли в сессионный зал. Ну, так как там долго шли прения по повестке дня, часть людей ушли, они увидели, что фактически с этим депутатским корпусом невозможно вести диалог в рамках правового поля. Именно такие настроения уже появляются у жителей города Рубежно. Именно этот мужчина, который вот выступал, там, он собрал порядка 30 подписей с требованием, чтобы пересмотрели тариф на воду и водоотведение. В какой части? На жителей города Рубежно и на жителей многоквартирных домов повесили в Рубежном кабалу характера следующего. Это неорганизованные стоки. Что значит неорганизованные стоки? Это ливневые и талые воды. жители города Рубежная, жители многоквартирных домов, помимо основных составляющих тарифа, вот, который в сумме составляет порядка 12 гривен, а вот оставшаяся сумма до 18 гривен доводит, это на жителей многоквартирных домов повесили в НКРЕ, каким образом сделали расчет. Вот я отвлекусь, взяли площадь города Рубежного, откинули э, зону промышленную, Взяли жилую зону, посчитали общее количество осадков, из них вышли 20%, что попадают в канализационные коллекторы и, соответственно, на станции очистки, на БХО. И включили это в состав тарифа. 500 тысяч кубов, умножить на 14 гривен, 7 миллионов гривен легли на шее жителей многоквартирных домов. Ну, во-первых, они нарушены в правах, так, какие, потому что если предположить, что талые и дождевые воды э, попадают в канализационный коллектор, они попадают с мест общего пользования, это дороги, где существуют, пусть и не в рабочем состоянии эти коллектора, но это здоровый слив, это должны в этом участвовать все жители города, а не только жители многоквартирных домов. И те, у которых отсутствует канализация. Что может нас объединить? фактически в тариф на водоснабжение включить талые воды и ливневые нельзя по закону. Выход один – это налоги. Налоги у нас собирает местное орган самоуправления, то есть городской совет заключает на предоставление услуг по очистке стоков и талых вод договор с водоканалом. В результате, во-первых, получает дополнительное финансирование в размере порядка 7 миллионов гривен. И, естественно, в результате такого финансирования пересматривается тариф. Направляются новые данные в комиссию НКРЕ, и мы получаем... Это, кстати, тема оговаривалась в НКРЕ. Мы туда ездили на совещание, Волк вел это совещание, председатель комиссии, и там обговаривался выход. Мы говорим, что данный тариф неподъемный для жителей нашего города, какой же есть выход. Вот у нас есть вот эти талые воды, если у вас городской совет заключит договор, то тариф может быть тогда пересмотрен в таких размерах. Если вы проведете мероприятие по энергосбережению, то тариф еще может быть уменьшен. Если вы проведете мероприятие по реконструкции БХО, которая очень энергоемкая, она же рассчитывалась с учетом очистки промышленных стоков, которых на сегодняшний день практически нет и если вы проведете вот эти мероприятия то тариф будет еще меньше и вернется к исходной там 8 гривен например вот и, кстати программа это есть утвержденная на нее выделялось в 2015 году финансирование по реконструкции бху в рубежном то есть это не не мифическое но на протяжении 6 месяцев не смогли найти подрядчика, который выполнит работы по реконструкции нашего БХО. Там Порядка 14 миллионов гривен было заложено в рамках этой программы. Вот суть, собственно, запроса предусматривалось создание временной контрольной комиссии, которая сразу же подготавливает соответствующий проект решения о финансировании договора между городским советом и водоканалом. Тариф в течение двух недель, если верить обещаниям сотрудников в НКРЕ и специалистов в НКРЕ, для рубежан был бы пересмотрен. Местные органы власти, которые пришли на лозунгах и с месседжами, что основной наказ избирателей для них это пересмотр тарифа на воду и водоотведение, они отказались вообще рассматривать данный депутатский запрос. В результате была вызвана полиция, которая приняла заявление о преступлении, потому что именно это является преступлением. Действительно, они имеют право принять решение негативное по депутатскому запросу это право каждого депутата но только в рамках его рассмотрения а у нас его не включают повестку дня чем нарушает закон э, непосредственно городской голова зачем он это делает мотивация у него есть если он включает повестку дня этот вопрос то начинается обсуждение соответственно на камеры э, присутствующих телевидение будет идти обсуждение подробнейшего этого вопроса то есть будет доклад ну а если я являюсь инициатором и подготовил данный проект решения я буду докладывать, буду зачитывать данные, буду демонстрировать протокол НКРЕ, на котором нам был предложен этот вариант. Это не от себя. Вот. И, и тогда будут позитивные результаты голосования. Судя по всему, правящая элита в городе и городской голова не заинтересованы в оглашении не заинтересованы в обсуждении этого вопроса и в диалоге. И поэтому они не ставят депутатский запрос, они даже не включают повестку дня для того, чтобы начать приступить к его рассмотрению. Тем самым они близятся к и срыву работы сессии, потому что ну, жители города, они просто в отчаянии, они не понимают, когда, знаете, вот поднялись тарифы на электроэнергию, на составляющие, заработная плата, водоканал и все, и они все это могут понять, и это привело к увеличению тарифа. Но когда есть выход из сложившейся ситуации, реальный, не популистский, а реальный, предложенный сотрудниками НКРИ, и местные депутаты городского совета отказываются его реализовывать, они этого понять не могут. Дальше, следующая проблема и запрос, который касался у нас в городе, в отличие от Северодонецка или Сичанска, есть вопрос с такой услугой, как ВДО, внутридомовое обслуживание внутридомовых сетей. Данная услуга Оказывается, у нас на сегодняшний день теплокоммунэнерго, ранее она оказывалась водоканалом и теплокоммунэнерго, договором между э, теплокоммунэнерго и балансодержателем предусмотрена замена 7% трасс внутридомовых сетей в местах общего пользования в год. Таким образом, за 10 лет, с 2006 года заключен договор этот, за 10 лет должны были заменить 70% трасс. 70% труб в местах общего пользования у рубежан должны быть заменены, если услуга предоставлялась в полном объеме. Предлагается создать временную контрольную комиссию, выходит на место, проверяет, проверяет документы, если не выполнены работы в этих объемах, сделать перерасчет жителям города. Сделать простой, реальный и ну, реализуемый план, не требующий, не требующий никаких затрат. Тем не менее, власть не идет ни на диалог, самое главное, ни на реализацию данного проекта решения. Тем самым уклоняется и от своих предвыборных обещаний, и фактически ну, отворачивается от людей. Вот что происходило и происходит. Пане Летрочки, повертаючись до ось тарифу, а ті цифри, які ви назвали, тобто третина того тарифу, який люди платять, це ось за талу воду, за ось те, що ви перерахували. А чим це аргументується? Нет, это... є якась аргументація? В у них є спеціальна таблиця, розчоти. Ми навіть в НКРЄ на зустрічі демонстрували, що у нас не працює колектор рівні вод. В городе Рубежном находится он не в рабочем состоянии. Говорит, а поэтому мы вам не применили, там, например, они могли применить до 50%, что их попадает, а мы применили вам 20%. Это не реметичность люков. Так вот, было прямо на совещании, открытом. Зам. городского головы подхватили, он участвовал в этом совещании. Был представитель водоканала и два депутата городского совета. Представители НКРЕ и специалисты. Были члены комиссии НКРЕ. Председательствующие и члены комиссии есть соответствующий протокол. Это было две встречи. На одной встрече обговаривали вообще ну, вопрос отмены данного решения в связи с тем, что его подписало нелегитимное лицо и нынешний директор э, водоканала. То есть, у нас в городе в 2014 году, после того, как секретарь городского совета Хоменко написал заявление о сложении полноважений, исполняющим обязанности незаконно себя представил зам городского главы Тарабановский Михаил Михайлович. Незаконно, потому что вообще нет такой посады на территории Украины, исполняющий обязанности городского главы. В отсутствие городского главы автоматически э, исполняет обязанности городского секретаря Совета. В связи с тем, что он сложил полномочия, нужно было провести выборы секретаря Совета и, соответственно, он бы уже принимал решение. Тем не менее, в НКРЕ документы направил на пересмотр тарифа Тарабановский Михаил Михайлович, будучи замом по экономике и расписался как исполняющий обязанности городского главы. То есть первое совещание в НКРЕ было посвящено тому, что вообще вы не от легитимного представителя приняли документы. Сошлись на том, что это какая-то административная ответственность, но это не повод для отмены. Тогда нам объяснили так. Склонны верить. Приехали с другими доводами, вот ливневые, талые воды. Отработала рабочая группа, дала звит. Выезжали и на БХО, выезжали, проверяли насосы. Нарушений масса. Не соответствует мощность насосов, указанной в документах, а это значительно влияет на составляющие тарифа. Не соответствует объемы производимой продукции. Потери, указанные в документах и в реале, также не соответствуют. Но основным критерием это были ливневые и талые воды. То, что очевидно и то, что мы можем на сегодняшний день э, фактически эту проблему решить. Ведь это логично, если городской совет заключит договор с, со своим коммунальным предприятием на предоставление услуг по очистке неорганизованных стоков. Равно так же, как на сегодняшний день эту услугу предоставляет ДЭП. Он неорганизованные свалки, ДЭП, согласно договору, дорожно-эксплуатационная организация их убирает по городу, если они где-то образовываются. Равно так же, как и предприятие «Люмин» освещение, занимается освещением улиц в местах общего пользования, в местах отдыха рубежан. Согласно договору, городской совет оплачивает услуги этого предприятия, они ее предоставляют. Точно так же может городской совет заключить договор и на представление вот этой услуги по очистке неорганизованных стоков. Если вас интересует мотивация, почему на самом деле они не хотят, они не хотят лишаться как на... Они бюджетом управляют, как собственными средствами. Они не хотят лишаться оборотных средств накануне выборов. Потому что заключение данного договора, естественно, замораживает вот эти самые 7 миллионов гривен бюджетных средств, которые есть в бюджете. И возможность такая у нас есть материальная на сегодняшний день. Вот. Они э, хотят эти деньги потратить на какие-нибудь э, другие мифические проекты, как ограда вокруг парка. Они хотят израсходовать эти деньги на обрезку деревьев, в то время как есть предприятия, которые готовы заниматься омоложением в счет самой древесины. А у нас в городе на это тратят порядка 300 тысяч. Ну, там сегодня у нас, кстати, произошло еще много интересных моментов, если позволите, я вам о них расскажу. В частной собственности у тещи городского головы находится летняя танцплощадка в городском парке. И земля, и земельный участок, и сама танцплощадка. Сегодня все предприятия, мне звонит депутат от блока Петра Порошенко, Горелик, и говорит, что значит, все коммунальные предприятия собрались и вокруг этой площадки занимается благоустройством. Выезжаем на место, я уже когда приехал туда, когда там находилась полиция. Ни у кого нет документов, на основании чего и каких распоряжений они здесь э, находятся. Э, встречаемся с руководителями предприятий ДЭП, БТИ. Э, Люмин, выясняется устное распоряжение зама городского главы Якунина приехать и заниматься благоустройством накануне открытия частной, подчеркиваю, танцплощадки. Никаких, ни средств, ни договоров, ничего не было и нет на предоставление этих услуг. Я хочу привести небольшой пример, как в свое время... Вот даже партия регионов, она занималась, вы знаете, многие политические силы склонны к популизму и пытаются преподнести свои действия как гуманные. Вот у нас, например, в позапрошлом году, в 2014 и 2013 году занимались, проводили так называемые субботники в этом парке. Убирали его, чистили. И что вы думаете, заключался договор с ДЭПом на вывоз мусора. Несмотря на то, что политическая, правящая политическая сила занималась там, я выезжал, проверял, вот хотел выяснить, на каком основании здесь используется техника коммунальных предприятий. Не используют ли они административный ресурс, выясняется, есть договор, он оплачен. А здесь частная танцплощадка, которая находится на самом деле, де-факто, связанные лица, это близкие родственники, и вот вокруг нее э, работают коммунальные предприятия, подготавливают ее к открытию. Следующий факт. Сегодня в здании городского совета выясняется, встречаю молодой человек, он обращается с жалобой ко мне, что шел он на конкурс на вакантную должность специалиста в управлении ЖКХ, строительного отдела. Конкурс он не прошел, но обратил внимание на одну вещь. Его попросили написать заявление, несмотря на то, что он пришел 5.07 в здание городского совета, его попросили написать заявление 17 числом. Соответственно, и конкурс провели де-факто задним числом. И уже работник Зари и работает с метчиком в строительном отделе вот, в управлении ЖКХ. Вот так вот задним числом проводится конкурс, конкурсы подделываются документы, прокуратура бездействует. Я ну, просто Понимаете. я не могу понять, где предел и когда же это прекратится, когда силовые а структуры отреагируют? Пожалуй, вернемся. Дзвинулка, да. нашего наша гостелеградочка доброго вечера. Представьтесь, будлaska, звёдка, вы телефонуете и оставьте свои запитания. Пародель, скажите. Что ты так передо мной молотил? Скажите, город Старобинск сейчас говорит. Повторите, Алло. пожалуйста, вопрос, плохо слышно. Алло. Алло. Повторите Алло. ваш вопрос, пожалуйста, плохо слышно вас. Я рассказываю, город Старобинск, пенсионный фонд. Стоят тысячи и тысячи людей. Сознание теряет все. Попасть туда невозможно. Неужели нельзя вести какой-то порядок, а? Что вы творите с пенсионерами? Ми дякуємо за ваше запитання за ваш дзвінок. Ми ну, попрохаємо напевно, наших редакторів, для того, щоб вони звернулися, зателефонували відповідним органам для того, щоб вони, якщо вони захочуть, схочуть, прокоментували цю ситуацію. Слідіть за нашими ефірами либо сьогодні, либо завтра. Ми обов'язково піднімемо цю тему і поговоримо з людьми, які зможуть відповідати на ваш вопрос. Вже вже на наступному тижні. Ми будемо поговоримо про це будемо говорити. І, пане Валерію, повертаючись все ж таки до ось засідання. Щось було на ньому прийнято, хоча б якісь рішення, чи це було на рівні все ж таки не сприйняття повного? Ви знаєте, що саме любопитне, ну, звісно, депутати і председательствуючий озвучили, що всі проголосували там проти, там, не набрало голосів необхідного кількості. Ось це пропозиція і мій депутатський запит. Ну, когда на следующий день я пришел и попросил меня ознакомить с результатами голосования, такие контрольные листки с результатами голосования, я, я смотрю за мой депутатский запрос. 19 голосов. Это значит, решение должно быть принято. 20 голосов. За другой вопрос, что касается депутатской комиссии, там, где необходимо треть голосов, 12 голосов. Фактически, если ознакомиться с результатами голосования, документальными, Зафиксировано. Получается, что вопросы прошли, но почему-то тогда не обсуждались на сессии городского совета. Если же посмотреть на реальную ситуацию, которая происходила на сессии городского совета, ну, вообще, ну, вообще там ну, фактически в таких условиях, на мой взгляд, голосовать было невозможно. Но э, сказать, какое количество депутатов поддержало или нет, мне на сегодняшний день очень сложно. И меня самого ввел в изумление результаты голосования. То есть в протоколе пишут сейчас что вопрос не прошел, а в контрольных листках, в которых указываются результаты голосования, результаты там 19-20 голосов и 12 по созданию комиссии. Ну, я думаю, что в понедельник пойду туда, попытаюсь получить объяснение или передам правоохранительные органы, потому что я думаю, что и тут очередное шельмование и фальсификация происходит. И это чревато будет для наших органов власти городских. Я же подчеркиваю, ни одну крышу, вы помните темы с кровлями? Одну крышу на Бондаренко 6 только приступили к выполнению работ по завышенным ценам. Соответствующее письмо от службы безопасности поступило в местные органы самоуправления. Вот, и их предупредили, что значит, фактически к ним служба безопасности Украины обратилась с тем, чтобы они не выполняли работы по завышенным ценам, выше нормативных. А там в некоторых случаях свыше, чем на 100% идет речь. Это... Я считаю, что вот если ситуация, если силовые структуры будут бездействовать в отношении местных органов самоуправления у нас в городе, в отношении мэра и банды, которую он привел в городской совет, я думаю, что очень скоро или жители города, или предприниматели придут к выводу, а зачем мы будем платить налоги в местный бюджет? Мы будем платить в центральный. А зачем мы будем платить в местный бюджет, если они растаскивают наши деньги? Если они не заключают договор, коммерческое предложение от рубежанской фирмы на ремонт дома освободителей 104В-301 тысяча. Нет, они заключают 420. Заключ... У нас есть еще один звонок от нашего телезрителя или радиослушателя. Здравствуйте, представьтесь, откуда вы и задавайте ваш вопрос. Здравствуйте, меня зовут Владимир, я из города Рубежного. Я хотел бы задать вопрос депутату Валерию Юрьевич. А не считаете ли вы, что все проблемы города, которые вы сейчас вот озвучивали, есть последствием отсутствия регистрации коммунальной собственности? Что по сути означает бесхозяйственность и воровство публичной собственности Рубежанской территориальной громады? Прокомментируйте, пожалуйста. Спасибо за ваш вопрос. Не, регистр коммунальной собственности, вот я в этом вопросе попрошу юристов меня подготовить, это будет следующее депутатское обращение и проект решения, которое нужно будет подать на сессии городского совета и обязать отдел коммунального имущества провести соответствующий реестр, сделать его, для того, чтобы мы имели понятие, чем мы на сегодняшний день владеют рубежане, сколько у нас какого имущества, какое находится из них уже в результате бесхозяйственной деятельности так называемых попередников под арестом, а какое имущество имеет перспективы развития. Действительно, это является ну, серьезной проблемой и просто на самом деле не укладывается в голове, что его нет. Реестра коммунальной собственности нет. Вот это у нормального человека не может быть. За 20 лет не умудрились местные уральское управления и рубежным создать вот этот э, реестр. Он нужен. Двадцать троек он не был проводен Нет регистра у нас на школы заново делается проектная документация на некоторые объекты. Нет школы не прошли паспортизацию, например. Ну утверждают по советским нормам там, 70-х годов количество учащихся, какое должно находиться в классе и, соответственно, в школе. В результате дают данные, недостоверные на сессию городского совета, о том, что школа там на 25 или на 30 процентов заполнена. Хотя, согласно новых норм, она может оказаться заполнена на 90 или же даже 100 процентов, что можно смело сказать о 10 школе в городе Рубежном. Что эта школа практически на 100 процентов является заполненной. Там 700 с лишним учащихся по советским нормам должно было проходить обучение там, порядка 1400 человек. Но исходя из того, что изменились критерии и вентиляции, и общестроительные нормы. И самое главное, двуязычие. Раньше была одна украиноязычная школа в рубежном, это первая школа. Сейчас в каждой школе, соответственно, классов в два раза больше. Это все занимает площадя. Поэтому нужно сделать паспортизацию учебных заведений и регистр коммунальной собственности, для того, чтобы иметь представление, за какую сумму, за какие деньги можно сдавать в аренду или нет, кто должен принимать эти решения. Сейчас э, дельцы пользуются вот этой э, вот ханалией, а власть, э, которая на сегодняшний день из себя представляет астарбайтеров, именно астарбайтеров, люди сюда э, приехали на заработки. Несмотря на то, что это коренные жители, но уже часть своих ликвидов и имущества они выводят э, в соседние мегаполисы. Это Харьков, Киев. Ведь у нас, смотрите учредитель э, э, не РХЗ, РХЗ Заря есть предприятие, и есть э, там частное предприятие, где работает подавляющее, больш... э, подавляющее количество жителей города. Э, учредитель, конечно, бенефициар город Кипр. Вот для жителей города Рубежного они будут шутить, что на сегодняшний день наше градообразу... одно из градообразующих предприятий зарегистрировано на Кипре, а житель города Киева является учредителем этого предприятия. Вот так вот они пеняют на центральные органы власти, мол, только там мошенники пользуются обшорами. А рубежане, которые сидят в депутат и являются депутатами городского совета, не брезгуют подобными методами э, фактически э, ну, э, снижения налогового прессинга на свои предприятия. Уже часто. Валерий, у меня такой вопрос, возможно, немного резко прозвучит. А мы это обсуждаем уже который раз, уже, наверное, три или четыре последних ваших к нам визита. Как... Какие активные действия делаются, помимо эм, митингов, помимо там, акций? Писалось ли заявление в то же СБУ, там, в прокуратуру? Смотрите, открыто криминальное впроваджение на меського голову э, по незаконному отстранению начальника управления ЖКХ. Также каждую сессию, и, понятное дело, поступает от одного до трех заявлений в правоохранительные органы. На сегодняшний день правоохранительные органы проводят досудебное расследование. То есть они собирают информацию и, насколько мне известно, еще должно было быть зарегистрировано два криминальных проваджения. Что до превышения повноважений мисской головы и ненадлежащего выполнения своих повноважений. Вот э, силовые структуры, ну я же это подчеркиваю каждый раз, что они на самом деле бездействуют и затягивают этот процесс. на самом деле опросить э, присутствующих, это свидетели на сессии городского совета. Потом э, подозреваемых в лице городского головы, секретаря и депутатов городского совета, которые, ну, которые фактически являются отчасти соучастниками его преступлений, не составляет труда после сессии. А Подошли... По вашему мнению, почему этого не делается? А это не делается, потому что там предусмотрена программа финансирования правоохранительных органов местными органами самоуправления. Это один вопрос. Я думаю, что стоят они на очереди, собираются получить квартиры, вот, которые должен приобрести городской совет или выдать. Это вторая причина. І третя причина – не хотят... Власне, на жаль, а, у нас дуже мало часу, але є телефонний дзвінок. Ми б хотіли почути наших телеглядачів. Доброго вечора, представтеся, будь ласка, звідки ви телефонуєте та ставте своє запитання. Здравствуйте, меня Александр зовут, я из города Рубежное. Хотел бы задать такой вопрос Харчуку Валерію по поводу Зарюнськой мафии, которая сейчас руководит у нас в городе. И… гражданину Тарабановскому в том числе. Ну, всем известно на городе то, что э, Горводоканал э, э, хотят передать концессию, а, а это Тарабановский делал в Северодонецке. Вот если вам что-то скажите, пожалуйста. Дякую за вопрос. Ну вот смотрите, когда состоялась акция протеста у нас возле здания исполкома, там было порядка 100 человек. Когда наш водоканал, тот же Тарабановский, будучи замом городского главы в 2009 году, пытался передать в концессию, тоже частного предприятия, наш Рубежанский водоканал, вот, тогда пришло на сессию городского совета, на которой обсуждался и поднимался этот вопрос, не менее 500 человек. Я думаю, что если люди перестанут бояться и придут на сессию городского совета следующую и зададут вопросы депутатам по этому поводу. Не 100, как в виде городской голова не, не, воспринимает серьезно, когда пришло 100 человек. Меня выбрало, главное, говорит, 10 тысяч. Что тут пришло 100 человек? Я вас не хочу слушать. Не выкрикуйте из зала и не мешайте мне работать. Вот такая позиция. Когда придет 500 человек, и потребует от городского главы прекратить эту ватханалию, вернуть, вернуться в законное русло, а самое главное, освободить от занимаемой должности неэффективного так называемого менеджера в кавычках Тарабановского Михаила Михайловича, который при тарифе 18 гривен 12 копеек умудрился довести предприятие на сегодняшний день до состояния, при котором уже на протяжении двух месяцев сотрудники водоканала не получают заработную плату. Вы представьте себе, тариф один из самых высоких на Украине, а задолженность по зарплате два месяца, растет задолженность по энергоносителям, и как вы думаете, кто виноват эту человек Его виноват государство. Его позиция во всем виновата государство. Значит, этот человек довел э, фактически... Блин, буквально пару слов. Ну, в двух словах времени уже совсем не осталось. Ну, э, я думаю, давайте тогда я обращусь к рубежанам. Рубежане, читайте объявления в интернете, на подъездах, приходите на акции протеста. Я думаю, что в кратчайшие сроки мы эту мафию добьем и выгоним с нашего города. Будьте внимательны. Пане Валерію, ми дякуємо за те, що ви були сьогодні з нами. Я нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні ми спілкувалися з Валерієм Харчуком, депутатом Рубіжанської міської ради. Дякуємо за те, що ви були сьогодні Спасибо. з нами. Спасибо.